Это охранная сигнализация. Пугалка для воров. Все воры убегут сразу. Включаем. Это дается вам 15 секунд для того, чтобы вы ушли из квартиры, закрыли дверь. Сейчас погаснет зеленая лампочка и сигнализация станет в рабочий режим. Все. Теперь сигнализация в рабочем режиме. Если вдруг воры вошли, сигнализация ловит движение. Вот она поймала движение. И начинает громко визжать, все воры убегают.